Хочу зачитать первым делом свой стих, который написала сама. Он называется «Ноги». «Ногами обошла я шар земной, окажется, какая-то малость. Но если ходишь ты и ты живой, то это Божий дар». Большая радость. Я радуюсь, живу я без потерь. Мне сохранить то, что имею. Дом, отчий, маму, папу и друзей. Спасибо, Господи, за все, что я имею. Маму для Христа Господь сохранил, потому что она у меня умерла 1 мая на Пасху, в день вознесения Иисуса Христа. Я радуюсь. Мама мне сказала, не падать в обморок, не плакать и радоваться. Вот эти слова ее поддерживают меня. Мама была человеком верующим, и я всегда радуюсь. Я хочу зачитать стих, который называется ⁇ Не отрекусь ⁇ о том, как Петр отрекся о его переживаниях, метаниях и о том, как Христос простил его. Не отрекусь, Петр клялся на вечере, И с грустью на него смотрел Христос, И наступило утро отречения, И полились потоки жгучих слез, Не высыхали влажные ресницы, Не поднимались на друзей глаза у бедный Петр, и как могло случиться, что ты не знаю о Христе сказал? Как будто кто толкнул тебя к падению, и ты не устоял перед грехом, каким ужасным было то мгновенье, когда ты слышал пенье петуха. Не доставало сил тебе молиться. Ты безутешно плакал у костра, ты плакал, Петр, у каменной гробницы, и для тебя мир черным стал. Ты плакал, ты остался без надежды, Что грех простится твой когда-нибудь. Но вот в гробу пустом лежит одежда. Как ты бежал, чтоб на нее взглянуть? Ты убедился, что отвален камень, Что нет того, кто был там погребен. Коснулся ты дрожащими руками Оставшихся от мертвого и загорелась слабой искрой вера. Ты был с учениками в поздний час. Иисус через плотно запертые двери вошел к вам в дом и стал посреди вас. Не призрак и не дух, живой Сын Божий могла ли удержать Иисуса смерть? О, Петр, не верить было невозможно, но как в глаза воскресшему смотреть? И снова ты ушел на лодке в море, И видел Иисус твою печаль. Он знал, в чем сердце поселилось горе, Когда на берегу тебя встречал. Глаза в глаза, знакомый, мягкий голос. Ты любишь ли меня? спросил Христос. Сильнее других и раскаяние полом. Люблю, Господь, ты тихо произнес. Три раза тот вопрос к тебе раздался. Не верит этой мыслью огорчен. И вспомнил Петр, что трижды отрекался. И понял, Иисусом грех прощен. Не упрекнул Христос Петра немало, Ученика по-прежнему любя. И жизнью новой сердце застучало. Ты знаешь, Господи, что я люблю Тебя. О, друг, и мы с тобою не однажды могли грехом похожим совершить. И как Петру нам было очень страшно, захочет ли Иисус наш грех простить. И мы на лодке в море уплывали и были перед Господом в долгу. Он не простит наши уста, шептали. А Иисус нас ждал на берегу. По-прежнему Он угощал нас хлебом, по-прежнему любил на всходе дня Воскресший Иисус по чистым небам нас спрашивал: Ты любишь ли меня? И с наших душ снимал он преступления, даруя нам прощение и любовь. И повторилось чудо воскресенья: мы в благодати оживали вновь. О, если и сегодня в море кто-то и чьи-то плечи тяжкие груз несут, не плачьте. Безутешно, словно Петр. Плывите к берегу. Там ждет Иисус. Аминь.